И, короче, и она уснула, снова начала храпеть, и ей женщина другая, ну, типа, ее чуть-чуть разбудила, и ее это прям обидело, ну, прям, ей, короче, прям так неприятно Что было. до тебя доебался. Видишь, что ты наделал, блядь? Это какой-то... Ты пример подала, блядь, сейчас все меня будут будить теперь. Да, и ей женщина, она говорит, вы всему купе нашему мешаете спать. И она, короче, такая тишина, и включается свет. И эта женщина такая, вы что, издеваетесь? Нахуя вы это делаете? Она говорит, ну это чтобы не спать и не мешать вам спать, блядь. Да, прикиньте, реально врубила свет. Ей уже все, ну там ей уже все уже подключили, говорят, блин, ну так нехорошо, ну типа выключите, пожалуйста, свет, мы же спим. Она, короче, она такая, ладно, выключает свет, такая тишина, и она... Она не может без звуков Реально, и вообще. она расплакалась.